солнца, оживает природа, по родам и селам разносится колокольный звон. Пасха – один из самых главных христианских праздников. Этот день отмечается в честь воскресения Иисуса Христа. В этот день люди становятся добрее и мысли светлее. Праздник Пасхи – семейный праздник. Издавна одним из самых важных символов была крашенка. Крашеное яйцо – символ зарождающей жизни. В каждой семье пекли ароматные куличи и готовили сочные творожные пасхи. В честь воскрешения Иисуса Христа, победы добра над злом, все люди в этот праздничный день веселятся и дарят друг другу пасхальные яйца. Без встречи одни обнимают и говорят: «Христос воскресе! Воистину воскресе!» Как люблю я праздник Пасхи, приготовлю чепелку, бабушка яички катит, я ей тоже помогу. На скорубкой, крупкой, тонкой, для людей, для красоты. Крашу кисточкой тихонько, крестик, солнышко, цветы. Смотрите, что за чудо положила мама в блюдо. Тут яйцо, но не простое, золотое, расписное, словно яркая игрушка. Здесь полоски, завитушки, много маленьких колечек, звезд, кружочков и сердечек. Для чего все эти краски? Словно в старой доброй сказке. Мама всем дала ответы. Пасха – праздник самый светлый, а яйцо, известно мне, символ жизни на земле. Пасха! Празднично кругом, чистотой сверкает дом. Верба на столе и Пасха, так светло и так прекрасно. Яйца крашеные всюду, и кулич стоит на блюде. Мама в фартуке висится, приглашает их садиться и отведать угощение в честь Святого Воскресения.
долетают. Бабушка рядышком провожает, всеми гостей принимают. Весенний свежий лес, шумит Христос воскрес, и солнышко с небес блестит Христос воскрес, и медный благовест гудит Христос воскрес. На храме яркий крест звенит Христос воскрес. Весна, пора чудес, поят Христос воскрес. Тут радостнее словесть сказать Христос воскрес.